Всем здравия! Мы продолжаем тему лечения сухого болезненного кашля, но теперь уже при помощи аромамасел. Какими свойствами должны обладать аромамасла для лечения сухого болезненного кашля? Первая группа – муколитики. Вторая группа – отхаркивающие. Третья – противокашлевые. В качестве примера муколитики могут использоваться, например, эвкалипт, отхаркивающие мирт, противокашлевое средство роза. Антигистаминные и бронхолитические действия мы рассматривать не будем, так как это уже история лечения аллергического кашля. Какие особенности нужно помнить? Первое. Хвойные масла обладают подсушивающим свойством, то есть они не подходят при лечении сухого кашля, либо их количество в группе сбора должно быть минимальным. Далее. Помните, эфирные масла могут вызывать аллергическую реакцию, поэтому перед их употреблением, особенно у лиц с аллергическими реакциями, лучше провести кожный тест. Противопоказания для использования аромамасел более чем одно, с ними можно ознакомиться, но в нашем случае максимальная важность имеет высокая температура в качестве противопоказания. Друзья, противокашлевых препаратов, противокашлевых трав десятки. У каждого есть особенности, плюсы, минусы, сильные стороны, слабые стороны. Я хочу вам показать наиболее эффективную и универсальную схему лечения сухого кашля у детей. В нашу схему входят эфирные масла чайного дерева, эвкалипта, шалфея и розмарина. Какое количество капель требуется на одну процедуру? Из расчета 1 литра горячей воды мы используем 5 капель чайного дерева, 2 капли эвкалипта, 3 капли шалфея и 3 капли розмарина. Для ребенка длительность процедуры составляет 10-15 минут, 1-2 раза в день, общий курс 10-15 дней. Также следует помнить, что во время процедуры вдыхания паров глаза у ребенка должны быть закрыты. Часто можно увидеть в схеме лечения сухого болезненного кашля перечную мяту. Помните, перечная мята не рекомендуется детям младшего возраста. Можно применить схему для растирания. Для этого нужно смешать на 1 столовую ложку растительного масла по 1 капле эвкалипта, лаванды и масла чайного дерева. Области для растирания – грудная клетка и область лопаток. Базовый набор аромамасел для лечения сухого болезненного кашля у взрослого человека. Количество процедур от 2 до 3 в течение дня. Продолжительность процедур 15-20 минут. Общий курс лечения 10-15 дней. Какие аромамасла входят в базовый набор для взрослого? Масло чайного дерева, эвкалипт, шалфей, лаванда и обязательно ладан. Для горячей ингаляции из расчета на 1 литр горячей воды нам потребуется 8-10 капель чайного дерева, 5 капель эвкалипта, 5 капель шалфея, 5 капель лаванды и 6 капель ладана. При желании мы также можем использовать наружное растирание, применяя все 5 аромамасел из расчета на 1 столовую ложку растительного масла можно добавлять 2-4 капли каждого из масел. Друзья, для вашего удобства в схемах лечения сухого кашля я применил эфирные масла фирмы Now, которые можно приобрести на сайте iHerb. Данная фирма многим известна, она имеет сертификации GMP и NCF. В среднем каждый бутылек обойдется 800 рублей. Если вам это кажется мало и у вас есть желание приобрести масла категории Luxury, я вам могу предложить фирму Young Living. Для примера, это аромамасло шалфея, объем бутылька 15 мл,
Цена 5460 рублей. За ту же схему вам придется выложить порядка 20 тысяч рублей. Давайте подытожим. Теперь у вас есть полное представление о том, как лечить сухой, болезненный, надсадный кашель у детей и у взрослых, как его лечить методом ароматерапии и как его лечить травами. Используйте данную информацию, помогайте себе, помогайте своим родственникам и близким. Я с вами прощаюсь. Вся информация по данным маслам, где их приобрести на сайте iHerb, будут ссылки. Подписывайтесь на мой канал, подписывайтесь на мой инстаграм. Там всегда больше информации, появляется она быстрее. Запись на витаминные карты, ссылка будет также под видео. Всем счастливо, увидимся!